Всем привет. Вот так, как обычно. Ты что-то делаешь в гараже, на улице. В общем, ты занят обычными делами в деревне. И тут начинается ливень. И тут начинается сущий кошмар. Поливает, как из ведра. Это, конечно, пипец. В горизонте, конечно, есть проблески света вдали. Но все ближайшее просто затянуто. Поливает, будь здоров. Но в то же время очень красиво.